Доброго дня! Как добавить пресеты в Synth Zebra 2? Вон сколько получилось. Количество, конечно. Короче, было вот так. Вместе с прогой. Самой зеброй. Lufel Studio. Было так. Потом. Берем папку. Я ее отсюда потом удалю. Я специально оставил здесь. Получилось, то есть вот сколько в данный момент получилось. Сколько видели, я еще раз покажу. А было всего лишь вот столько. Открыли папочку. Открыли эту. Берем. Я копировать не буду, я уже копировал. И перекидываем. Вот сюда все файлики. H2P. То есть открыли. Из каждой папки. Drums. Ударные. Хора тут всякие, Angels, всякое такое, Low Arps, Stops, Pads, плюс Case. И перекидываем из него Extras. Перекидываем Marcata, здесь вот, все здесь. Я ее, повторюсь, я ее отсюда не удалял специально, чтобы показать. Получилось вот такое количество. Все. Ее потом просто можно удалить. Она всего-то 10 мегабайт. Ну вот. Открываем. Вот такое количество теперь. Вот даже она даже с плюсиками осталась. Вот я включу. А то еще скажете, что я... чтобы не думали, чтобы я рассказываю басни Крылова. Сейчас чуть громче сделаю. Ну вот с плюсиком сразу видно, что добавленные. Можно так. Пустой звук. Так, сейчас я... Тут так не прокатишь. Можно прокатить. Вот сколько получилось добавленных. Вот еще с плюсиком то что я закинул. Но не они тихие. Громкость можно будет добавить. Можно еще прокатиться вниз. Вот с плюсиком был колокольный пад.
Я надеюсь, тут непонятно, в общем, ничего нет. Где-то еще с плюсиком есть. В общем, все добавилось без всяких проблем. А вот, чуть фаст какой-то. Давайте еще прокатим. Добавилось все. Без... А то скажете, что я лажу тут наплел. Понятно. Комментарии тут. Ну, последние уже. Да, тут особо что здесь смотрите. Я основное сказал, как добавить. Вот марката у нас было, да? Так, зараза. Плохо вижу сейчас я. Да, вот это вроде. Ну, звучок не очень. Немножко обработать. Будет в самый раз. Так. Так. Ну-ка, сейчас мы... Мне интересно... Так, стоп. Нет, там ARP. Сейчас... тут, видимо, нужно А. А, вот, с плюсиком. Rise Drone. Angelus. Не знаю, что. Назад. В общем, все добавилось. В минорах, мажорах. Все звучит, все играет. Все, спасибо за внимание. Всем пока. Надеюсь, все понятно. И ничего заумного нет. Удачи.